Так, всем привет. Сегодня я... мы будем пытаться создавать папку AUX. Потому что многие говорят, даже не сам Федор говорит то, что эту папку невозможно создать. Сейчас проверим. Так. так, давайте. Многие могут вот так вот хитрить просто. Ну, там А и Х русскую написать и все. А вот это хоть интересно сделать. Действительно, я попробую так делать. Не знаю, и вы сейчас, наверное, не поверите, но вот у меня какой-то сейчас такой баг был, то что я переименовал ее э, под аукс на английском языке. Но только э, он у меня якобы оставил это имя именно на английском языке. Я вообще что-то ни черта не понял, что он на меня гонит. Сейчас попробуем снова так сделать. Аукс. Аукс. Скотина. Да, кстати, можно вот так вот еще. Ну, я не буду вам показывать это я поставлю на паузу, пока не напишу, пока не буду. Ну хотя, ладно, чтобы вы не там меня не писали, не в читерстве не Аукс. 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 Честно отвечаю, у меня этот баг был, я он вот вам вообще от души отвечаю. Ладно, я... mm, блин. Так ладно, давайте сейчас попробуем ее все-таки создать. Да ну. Серьезно. Она создалась. Да ну. Серьезно. <клес> ну, я вам это конечно доказал всем спасибо за этот просмотр всем пока